Военный рюкзак от компании MFH под названием BW Specken. Он является копией немецкого рюкзака армии Бундес. Рюкзак объемом 65 литров выполнен из стопроцентного полиэстера, который обработан водоотталкивающей жидкостью. Есть два больших боковых подсумка, сверху двойной большой карман. По всему периметру рюкзак оборудован мощной стропой для возможности крепления всевозможных навесов и подсумков. Также есть возможность доступа к нижней части загруженного вами в рюкзак счастья. У нас это спальник. достаточно жесткие молнии хорошие у рюкзака мягкие шлейки имеет ряд внутренних карманов включая специальный карман для личных вещей и документов